Один человек пережил кораблекрушение и попал на необитаемый остров. Можно себе представить, что человек испытывает в такие моменты. Ему понадобилось много времени, чтобы смириться с ситуацией, научиться выживать, бороться. Было очень трудно. И со временем он стал осваиваться, даже построил себе хижину. У него стало получаться. Однажды он был далеко от дома, и началась гроза, и в его хижину ударила молния. Когда он вернулся домой, в свою хижину, он увидел пылающий костер. Он сломался, у него началась истерика, он обвинял Бога. Через какое-то время он уснул в изнемождении. Проснулся он от того, что кто-то пытался его разбудить, вокруг него были люди. Он спросил в недоумении, кто они, что они здесь делают и как они его нашли. Они ему ответили: мы видели ваш костер. Не все ураганы приходят в твою жизнь, чтобы что-то разрушить. Некоторые приходят для того, чтобы расчистить тебе дорогу. Да, это непросто. Не всегда мы видим смысл в страданиях наших. Но он есть. Поэтому, что бы ты ни переживал сегодня, в это время, в эти дни, все временно, все к лучшему.